Всем привет, мои дорогие! Рада быть с вами. Давайте посмотрим расклад для весов. Март 25 года. Ветер перемен. Карта месяца для вас. Девятка пентаклей. Замечательная карта оценки вас по достоинству. Да, это не большая сумма. Это не большие аплодисменты. Это не великие финансы и не великая поддержка. Но это принятие вас как партнера, это принятие вас как специалиста, как мастера, как знакового человека, который может что-то сделать так, как не могут сделать никто и не могут сделать никак другие, так как делаете вы. Это оценка финансовая, это аплодисменты, это расширение круга клиентов, это расширение круга партнеров. Но вы важны, нужны и ценны. И вот эту поддержку вам важно использовать правильно, не останавливаться на достигнутом, работать над этим как можно больше. И что я вам скажу? Правильно использовать все ресурсы, которые у вас появятся в течение всего этого марта. Поблагодарить себя за то, что вы прошли довольно сложный путь и выстроили свой успех. Обязательно поблагодарите себя, похвалите и приобретите что-то очень значимое и важное для вас. Какой-то предмет обихода или предмет, который привлечет удачу, предмет интерьера. Украсьте пространство, рабочее место, украсьте себя или измените что-то в своем имидже, приобретите какие-то важные инструменты для работы. Это обязательно будет иметь место. Оценка по достоинству ваших клиентов, вас как клиентами вашими и вашими партнерами. Обязательно будьте благодарны внутри души своей всему этому кругу, который создался вокруг вас. Ваши отношения, карта смерть, меняется очень многое. Воздушные знаки просматриваю, и я понимаю, что перемены грандиозные идут, особенно в партнерстве, в отношении с партнерами, вообще в вашем отношении к партнерству. Вы уже не будете другими, и круг ваших партнеров не будет другим. Вы будете менять полностью свое отношение, вы будете меняться сами внешне, внутренне, ментально, эмоционально. И это к лучшему. Это к лучшему. И принимайте благостно все эти перемены относительно вот вашего отношения в партнерстве и к партнерству. Ваши финансы мудры как никогда, несете свой свет, стабильны, на высоте положения, но вы не готовы не тратить, не транжирить. Вы накапливаете этот потенциал, вы очень дорожите всем тем, что вы наработали. Все, что у вас есть, это ваша ценность. И вы не готовы на эту тему общаться с окружающим миром. В какой-то степени, может быть, это и важно сделать в марте, потому что все, что вы вот нарабатываете, это ваш труд, это ваш успех, это ваша значимость, это ваша ценность. И совет карт не транжирить, не вкладывать, не полагаться на те суммы, которые у вас есть, не полагаться, вот они у меня есть, и я там что-то сделаю дальше. Нет, накапливайте. Вот буквально вот какой-то есть ваш талант, какое-то ваше направление, которое выводит вас вообще на высоту положения. Пока это все в каком-то вот замороженном, в каком-то холодном состоянии. Но это есть, это важно, это ценно для вас. И что я вам скажу? Идите в этом направлении. Вам сворачивать нельзя. Карта отшельник. При этом в марте месяце сократите расходы и не идите на поводу у ваших партнеров. Не давайте взаймы, не растрачивайте этот потенциал. А будут у вас вот эти соблазны
но карта смерть, она наведет порядок в ваших мыслях относительно ваших партнеров и относительно того, что вы кому должны прежде всего. Вот это очень важно по этим картам. Вы поймете, что у вас есть свой путь, вы ценность по факту, и у вас есть что дать миру впоследствии, в дальнейшем. А то, что сейчас есть, вы сейчас расцениваете как ценность вашу и ценность наработанную, незыблемую. Вот это очень важно вам осознать и понять это. Вы, безусловно, занимаетесь чем-то очень важным и духовным. Каждый из вас и может через это зарабатывать. Несбыточные надежды или пустые надежды, это у нас двойка мечей, попереживать, посомневаться, а правильно ли я сделал, а в нужном ли направлении я иду, а важно ли это мне или не важно. Цели есть, направление есть, здесь оценка, здесь грандиозная переустановки относительно партнерства. Здесь хладнокровие и холодный разум и холодный расчет. И это покровитель, кстати говоря, 25 года. Он с вами в финансовой стороне вопроса по марту месяцу. И сомнений у вас будет очень мало. Вы для себя уже все определили, в каком направлении двигаться, чем заниматься и что делать. Ваши романтические отношения развиваются, раскрываются. Есть человек, который с вами идет в вашем направлении. Есть человек, который поддерживает ваши мечты. И вы реализуете свою очень давнюю мечту и задачу. Более того, у вас есть на что опереться и есть с кем мечтать о своих будущих планах, куда вкладываете энергию, обновляться. У вас вообще очень яркие отношения будут в марте месяце с партнером или с партнершей, потому что вы вдвоем заодно, у вас есть единомышленник. Если у вас его нет, он появится, и вам будет интересно проводить март вместе с теми людьми, любящими вас и любимыми вами, которые у вас будут рядом с вами. У нас следующее окончание, и окончание у нас по важным документам. Заявляется вами вопрос по решению важных задач юридических, по обучению ваших информационных каких-то задач. Вы ищете информацию, вы находите, вы задаете неудобные вопросы, вы что-то отсекаете однозначно, потому что вы этим не хотите заниматься. И при этом вы выстраиваете перед собой перспективу, вы видите путь, и вы понимаете, куда вы движетесь. Вы определяете для себя цели. Опять же, не вкладывая очень много эмоций, очень хладнокровно, очень жестко, твердо, настойчиво, но новое какое-то для вас дело, новое пространство, новое поле, которое требует вашего внимания и где вы не будете никак сомневаться, теряться, вы будете неудобным партнером, неудобным человеком, но для себя все свои вопросы и задачи вы решите. Радость. Семерка пентаклей, выстраиваются ваши ценности, вы высаживаете и понимаете, что вот то пространство, где вы есть, вы заложили сад своего будущего успеха, вы заложили пространство, где вы будете получать результаты со временем. Задача по этой карте – научитесь вот каждым моментом жизни пользоваться для радости своей. Вы понимаете, что все ваши действия сделаны не просто так, что вы не игрались, что вы не транжилили время и энергии, вы зерна посадили, и теперь важно не ждать результата каждый день, а наслаждаться моментом развития, роста вот той деятельности, куда вы вкладывали энергию и силы. И финансы, кстати говоря. Большое количество финансов какое-то потрачено вами, но это дает рост. Все-таки у вас девятка пентаклей, а это идет развитие. Это не все не просто так, это значимо.
вы оценены, а это значит, что вы понимаете, что это надолго, это перспективно, и это принесет со временем вам результаты. И не только вам. Главное по этой карте не сомневаться в том, что вы делаете, а наслаждаться моментом и понимать, что вы очень перспективное дело затеяли. И это вас будет радовать. Опора, успех и признание во всех ваших действиях. Вы на коне начала какого-то важного для вас процесса. Вы в начале пути, но тем не менее уже сделано много, идет рост карьерный, развитие вашей служебной деятельности, опять же карьерный рост, победа в соревнованиях, достижение в научной деятельности. Вас оценивают как преподавателя, вы как ученик преуспели. Спортсмены, достижения, опять же, промежуточная победа. Впереди еще очень много работы, поэтому не растрачивать силы и финансы, по оси уже идут у вас карты, а понимать, что оценка не просто так приходит, значит правильно все сделано, но при этом вы должны планировать и должны энергию свою пополнять где-то. Шестерка жезлов – это огромный поток энергии потрачен, а это значит, вы должны где-то находить место, где вы будете подпитывать себе эту энергию. Это энергия огня, камин, свечи, тепло определенное, острая пища, возможно. Но тут вы должны выбирать то, что вам по душе, уединение, вот что-то связанное с огнем. Обязательно подпитывайте эту энергию, потому что у вас тратится энергия эта, милые мои дорогие весы. А март обещает быть вам очень успешным в продвижении ваших проектов. Подарок месяца. Король Пентаклей – это, во-первых, ваша устойчивость и значимость, это развитие финансовой какой-то вашей структуры, это победа, это достижение, это расширение возможностей, это расширение пространства, то есть возможно, ваша фирма будет расширяться, признание вас как партнера, это победа и достижения, которые вы уже в руке держите, это важные документы. Ну и это партнерство. Это партнерство и что я вам скажу? Вы к концу месяца вы поймете, что месяц прожит не зря, что вы устойчивы, что вы стабильны, что есть приток и расширение возможностей, приток финансов, что вы укрепились в здоровье, то есть здоровье укрепляется, укрепляется тело, и расширяются, развиваются ваши достижения в работе, в учебе, в бизнесе, во всех тех структурах, где вы работаете, мои дорогие. Совет Вселенной. Карта Императрица. Реализуйте, пожалуйста, ваши творческие планы. Не таите в себе эти планы. Позвольте себе быть творческими, позвольте себе быть щедрыми на идеи, на то, что вы давно-давно вынашивали. Признайте, вот даже сами для себя, что вы по факту победители, что вы признаны, что вы можете, ну, хоть на минуту, но расслабиться на какую-то, для того, чтобы спланировать свои дальнейшие действия. Оцените по достоинству присутствие в вашей жизни мощной, яркой и очень значимой для вас женщины, которая достигла высоких каких-то своих высоких достижений, вершин, которая достигла устойчивости, стабильности, которая, возможно, даст вам важный нужный совет, с которым вы можете поделиться или вы можете посоветоваться. Это человек, на которого вы ориентируетесь в своих действиях. Это очень мощная карта по реализации творческих задач, планов. Это карта Венеры, это карта щедрости.
По этой карте вы можете порадовать близких, порадовать людей, которые поддерживают вас. Поблагодарите всех тех людей, которые верят в вас. И по этой карте единственное, нельзя засиживаться, а важно планировать ваши дальнейшие действия и все, что вы планируете еще реализовать в своей жизни. Мужчины, для вас карта. Семерка пентаклей. Вы посмотрите, как великолепно повторяются энергии. Задача выполнена. Посажен сад вашего успеха. Я всегда называю его так, этот аркан. Со временем все это будет приносить вам успех и радость. Сейчас самое главное, чтобы вы осознали одно, что очень важное дело вы делаете, которое порадует не только вас, которое порадует окружающих, которое всерьез и надолго. Какой-то проект, который вы начинаете или над которым вы работали, он со временем будет приносить успех. Не ждите результатов здесь и сейчас. Это долгосрочный такой вот проект по семерке пентаклей. И главное, чтобы вы понимали, что вот этот сад, он должен радовать вас каждый день, но результаты придут не сегодня и не завтра. А вот то, что вы рискнули вот, войти в этот проект и работать над ним, вот за это хвала, и за это вы должны поблагодарить себя. Женщины, десятка пентаклей, оценка вашей деятельности по достоинству, достижения, победы, результаты. В марте вы будете все это получать, но по этой карте главное правильно распределить этот ресурс. Укрепление отношений, состояние праздника души, состояние достижения какого-то важного и нужного результата, над которым вы работали очень много времени. Порадуйте близких, сделайте определенный какой-то период отдыха для себя. Возможно, остановиться, возможно, собрать семью, возможно, собрать друзей и просто вот отметить ваше развитие и рост. Поблагодарите или порадуйте чем-то близких людей. И обязательно часть вот этого потока вы должны вкладывать в себя и в свой проект. И в себя как в проект. Не забывайте никогда о себе. Карта месяца у вас девятка пентаклей. Это вы, это ваше решение, это ваши достижения, это ваши результаты, это вы. Вот короли положения марта месяца. Совет от оракула: включайте мужскую силу свою, включайте разум, включайте мыслительные процессы, планируйте, никуда не спешите, не мчитесь, не пытайтесь постичь непостижимое, объять необъятное. Над вами отшельник. В какой-то степени вот эта задача: остановиться, налить себе чая, подумать, оценить все свои правильно сделанные шаги и подумать о планах, включить мужскую энергию. Я всех очень оберегаю, люблю, рада, что вы со мной, дорожу каждым из вас и приглашаю на телеграм-канал и на дзен-канал. Как всегда, приходите, подписывайтесь, там ежедневные расклады, там будут расклады Совет планет на дзене ежемесячный. И думаю, что найдете еще какую-то важную для себя информацию. Это только мое видение. Решать всегда вам. Каждый принимает свое какое-то важное для себя решение. Но я думаю, что визуализация пространства вам обязательно будет помогать. Всем вам благодарю за просмотр. Всех вас люблю. Всем вам желаю только успехов и процветания, мои дорогие. Всем пока-пока.